Я хочу рассказать вам, как я провел лето. Летом мы часто гуляли, игрались, купались, еще ходили в цирк новый, очень весело было. Например, один раз мы собрались искупнуться, но до обычного, где мы купаемся, было слишком долго идти, поэтому мы собрались на горную речку. Там искупнулись все грязью, там тоже была прикольная, кидались. Еще летом мы ездили на Тамбуканское озеро. Хоть до него было далеко, но там вода была достаточно теплой, можно было обмазаться грязью. У меня летом день рождения. Мы весело ездили в Пятигорск на батуты с другом и с братом. Еще у меня тут в Кисловодске, Зеленогорске, появилось много друзей. Мы чуть не каждый день, даже на школе, выходим на улицу и примерно до часов, 7:30 где-то там играемся. Я люблю кататься на велосипеде. Мне на день рождения дедушка купил велосипед трюковой BMX. И мы с мамой часто выезжаем на площадь кататься и побить нарзана. Мое лето было разнообразным и интересным.